Здравствуйте! В этом видеоуроке мы с вами научимся вбивать банковские реквизиты нашей организации. Для чего же это надо в программе Камин? Для того, чтобы выплачивать заработную плату через расчетный счет. То есть можно будет выгружать файл и автоматически загружать его в банк клиента или интернет-банк. Значит, заходим в справочники организации. Здесь наша организация. Нажимаем «Изменить» правой клавишей мышки и переходим в закладку «Прочее». Здесь внизу есть банки. Для того, чтобы добавить новый банк, нажимаем на плюсик. Открывается создание нового банка. Нажимаем на кнопочку с тремя точечками, там где идет банк, высвечивается список контрагентов. Нажимаем Insert, либо на плюсик зелененький. Это организация, и пишем здесь короткое название для себя. Следующее мы вводим полное наименование нашего банка. Ввели наше полное наименование. Следующее необходимо ввести ИНН банка. Но вообще по сути нам ИНН банка будет не нужен. Нам самое главное указать название и Enter. Здесь мы уже введем наш номер расчетного счета, Core счета и BIC. Итак, мы ввели расчетный счет, наш Core счет и BIC банка. После этого нажимаем ОК. Наши данные появились уже в наших сведениях об организации. После этого нажимаем ОК. Если у вас остались вопросы, спрашивайте. На этом до свидания.